Слава нашому Богу. За можливість бути в мені вони... і чути Божє Слово. Ви знаєте, вчора, читаючи Божє Слово, наткнувся на одне місце, яке часто читаємо, але не завжди придає особене значення. Я би хотів, щоб автор в Евангелії від Матфея, якщо не ошибаюсь, є вислів там такий. Каже, хто не збирається, зі мною, тот розточає. Якщо можна, друзі, це не основна буде думка моєї проповіді. Але я хотів би, щоб ми висвітили і трішечки знайшли себе, де ми знаходимося, ми розтачаємо чи збираємо? Завжди люди хочуть якусь третю сторону знайти, знаєте, третє положення удобне. Щоб не нести ніде відповідальності. Ні в цьому питанні, і ні в другому. І якось так, знаєте, от ця середина, всі якось питаються на цю середину. Якось так поставити себе, але на превеликий жаль, ми бачимо, що Бог, так знаєте, реагує на цю середину трішечки по-другому. Для нас вона приємна, але не для Бога. Третього нема, друзі. От прочитайте. Хто не зі мною, то проти мене. Середини немає, друзі. Немає середини. Як би ми не питалися. Якось обґрунтувати деякі свої позиції, своє положення. Ну нема, друзі, або ти з Ісусом, або ти проти Христа. Нема третього, друзі. І хто не забирає зі мною, тот розтачає. Я хотів би, щоб це місце просто було так для візуального нашого знайомства. І ми трішечки заглядали і аналізували себе, в якої категорії ми з вами знаходимося. Моя сім'я в якій категорії знаходиться. Я, як послідовник Ісуса Христа, і взагалі, щоб ми трішечки... вникнули, друзья, вот в это положение, смотря на свою жизнь, что происходит в моей жизни сегодня, действительно я могу сказать, что я разум с Иисусом собираю, или моя жизнь молодая, в юные года, дросла, старческих, протекает в пустую, просто в пустую. Просто впустую, друзья. Иногда, когда я смотрю, мне хочется многим говорить, и я стараюсь это делать. Дорожите временем, друзі, дорожите временем. Время так швидко проходить. У нас наші є перспективні проекти особистого життя. Да? Ми дивимося якось трішечки так, як молоді люди, люди похилого віку їм би ще років 5-10 додати да, до життя, бо хочеться іще пожити до де кому? Може бути хтось і на сьогоднішній день готується до зустрічі з Богом. І це є нормальне духовне природне явище. Слава Ісусу Христу! Коли людина розуміє, що вона підходить до свого віку, і в цей час я пам'ятаю, колись був такий випадок все одного брата, який страдав в совєнське время за слово Божє, ніж певне поругання. І я так після з'їзду, моєму вже 85 років. І він такий бодренький ходить, по сьогоднішній день приїжджає в ту церкву. Він сидить, кричить, слава Богу, І думаю, от хто то живе, восім з і далі. Ну що мені сподобалось, коли я його садив в свою машину і мав везти до остановки, так сталося після служіння. І він так цікаво сказав: ти знаєш, мабуть, вже прийшов час готуватися до зустрічі з Богом. І я подумав, все таки чоловік, жив'я на землі 85 років і ще при ногах. в здравом уме, велике Божие благословение, но разом с этим он понимает, что есть час. Всему есть свое время, друзья. Есть время пожить, и есть время готовиться к встрече с Господом. Слава Иисусу Христу. Мам. Друзья, и церковь Иисуса Христа, она находится в состоянии, когда ей не просто должно хотеться пожить на земле, а когда она должна действительно позаботиться о том, чтобы приготовиться к встрече с Агнцем. Слава Иисусу Христу. Мам. Мы иногда готовимся ко всему. Ко всему готовимся, друзья. К разного рода событиям. Но к самому главному мы перестали готовиться. Ко встрече с Господом нашим Иисусом Христом. Мы не только, Петр говорит в первом послании, если я не ошибаюсь, ждем и хотим, но мы и ожидаем Господа нашего Иисуса Христа, друзья. И я когда читаю в книге Витквити, там есть такие, знаете, яскравое живое слово, которое подерывает меня, говорит, «Дух и невеста говорят, подожди, еще дай пожить, дай так насолодиться, дай еще так хорошо, удобство некие создать в своей жизни». Нет, «Дух и невеста говорят, друзья, духовные речи» гряди. И дальше написано, и всякий слышащий да скажет гряди. Слава Иисусу Христу, друзья. Положение церкви на земле, оно должно быть немножечко другим, друзья. Немножечко другим. Оно должно отличаться от образа мышления этого мира, от взгляда, от ценностей, от всего того, что сегодня вокруг нас. Мы должны действительно через свою жизнь свидетельствовать о том, что мы ожидаем Господа нашего Иисуса Христа. Слава нашему Богу. И это, друзья, Не має нас застати, зненацька. Біблія каже, що не пройшов, як тать ночу. Може би, для этого міра, може би, для людей, которые сьогодні відступили від Господа. Но для церкви Ісуса Христа, для істини, Його церкви, Його прихід не буде, як та, тому що вона пильнує і готується до зустрічі. Слава Ісусу! Друг, глянь на своє життя Сьогодні, переглянь Його. знаете, горизонтально, вертикально, в свете Божьего Слова, в яком становишься твоя душа, твое ество, твое життя, друг мой, готовься читать сегодня до встречи с Богом. Или у тебя много планов, много вопросов. Вы знаете, про что я всегда дбаю и про что я думаю? Я не знаю, завтра я жив буду или нет, но сегодня я стараюсь детям своим по максимальному передать Божье Слово, чтобы они чтили Бога, чтобы они любили Бога. Я сажу их за Оставляю читать, то есть я не знаю, завтра я смогу это сделать или нет. Иногда я еду в машине, друзья, и думаю, Господи, ты даешь мне мужливый, Завтра, может быть, я с детьми своими не встречу. На сьогодні в машині я що хочу розказати тобі, слава Ісусу Христу, щоб чисто в їхнє сознанні закорпувалося, как треба як треба поводитися, як треба ставитися, друзі. Якщо ми будемо так в місті друзі, ми будемо максимально використовувати час для правильних речей. Слава Ісусу Христу, друзі. Так, да, є певні дбання, певна забота. А саме головне, друзі, це передати, передати здравою учені, апостол поста Балгарин Тимофею, Будь бдительный. Знаете, что такое слово «бдительный», друзья? Это не расслабленное состояние, не адаптированное, не состояние, к которому мы привыкли, это состояние, которое говорит «бодрствует человек» бодрствует человек. Вы знаете, он бодрствует, дома бодрствует, на работе бодрствует, в общении бодрствует, в разговорах бодрствует. И ты видишь, что человек ходит пред Богом. Слава Иисусу Христу! Не пред людьми! Он бодрствует, друзья, и на собрании бодрствует. Я вчера напоминал, друзья, одну такую э, истину, я тоже прочитал. Каже, когда Христос встретился с певными людьми и ввел размову за то, что учни взяли трешечки пшеницы з поля і поїли, ті люди докоряли Христа і учнів, чому вони це роблять, а потім в цій розмови, там така фраза мені вона заділа. Христос каже, тут більше храма. Друзі, а потім і далі каже. Тут больше Ионы, и тут больше царицы Савской. Друзья, мы вообще христиане э, действительно видим это большее в Иисусе Христе. Кто-то видит в Иисусе Христе религиозность, обряд, форму. Или все-таки мы видим, как Моисей, что-то большее. И это большее написано, смотря на воздаяние. Слава Иисусу Христу! И мы было открыто больше, чем всему израильскому народу. Весь израильский народ ходил по пустыне, и ему не было открыто того больше больше он видел только чудеса и знамения, и также остался Косьма в пустыне. Но людям, которые открываются больше, друзья, они по-другому живут на земле. Слава Иисусу! Аллилуйя, друзья! Они по-другому живут. Друзья. Поэтому я хотел бы, чтобы сегодня для нас просто собрание не оказалось религиозной формой поклонения. Мы что-то в этом собрании увидели больше, чем мы привыкли слышать. Увидели, услышали больше, друзья. Я хотел бы не читать, а я приведу те места Писания, которые Бог положил мне на память. Я хотел бы их привести. Когда Бог свертается до одного сторожа, почему я начал эту думку бодрствовать? Вы знаете, нелегко бодрствовать. Особенно, когда говорят, где такая фраза, в моде сладкая жизнь, оставаться солью непросто. Соль действительно чувствует на себе натиск сладкого життя. Очень сложно оставаться в среде, где люди любят сладкую жизнь солью в обществе, в отношениях. Очень сложно сегодня, друзья. И вот как бы нам, друзья, помоги Господь, бодрствовать, где бы мы ни находились. Я хотел бы сегодня с вами трешечки подумать и поразмерковывать над таким явищем сторож. Сколько ночи, друзья? Сторож, сколько ночи? Вы знаете, что меня сдивовало? Читка відповідь. Кто припомнит, какая была читка відповідь? Близится утро, но еще ночь. Послушайте, этого сторожа не будили. Не будили его. Этот сторож был на своем посту. Слава Иисусу. Он наблюдал над тем, что происходит за временем. Он наблюдал над тем, что происходит. Он знал, когда заканчивается ночь и когда наступает утро. Знаете, что печально сегодня? Бог обращается к народу своему через пророка Исаия и говорит, Вол знает свое место, своего хозяина, но народ, мне кажется, уже не знали меня. Печально, друзья, когда мы получим от Господа такое положение привилегированное, быть настороже, друзья, порою дремаем, к великому сожалению, дремаем в домах наших, дремаем в своей жизни, дремаем иногда в церкви. Але Бог сегодня возложил на нас ответственность, сторож. Сколько ночи сегодня, друг, что ты видишь сегодня, друг, стоя на башне сторожевой, в своем доме, в церкви, на своей личной башне, что ты сегодня наблюдаешь, что ты сегодня видишь? И меня радует, друзья, что этот сторож, к которому было обращено слово, он не просто проснулся и сказал, подождите, я приду в себя, и я немножечко посмотрю, что вокруг происходит, проясню, что чем тут -то и тогда вам скажу, что на самом деле нет. Четко вид вид. Друзі, чітка відповідь. Сьогодні є у тебе чітке розуміння, що навколо тебе відбувається, що в церкві відбувається, що в твоєму житті відбувається. разів, скільки ночі. І так, перше місце, яке по-особливому, друзі, воно запало мені в серце. Ви помираєте такий випадок, я не буду читати, ви його знаєте, коли Біблія говорить Ананія і Сапфіра, Був такий ну, печальний епізод, коли церква Ісуса Христа переживала певне пробудження. І так сталося, що ці люди мали добре бажання, але в цьому доброму бажанні вони пропустили в своєму житті, пропустили те, що не пободрствували, друзі, не попильнували, над думками не попильнували, друзі, не попильнували на те, про що говорили і що народжувалось в серці. Вони теж були сторожами свого життя, друзі, але вони не попильнували. Но мене, друзі, радує знати що, що в церкві. друзья, оказались люди, которые были на строже духовной. Слава Иисусу! И имя этому человеку был, было Петр. Слава Иисусу Христу! Когда Библия говорит, эти люди принесли дар, и они положили при ногами апостола. Знаете, когда смотреть на эту картину по плоти, можно сказать, слава Богу! Как прекрасно! Люди жертвуют! Все так хорошо! Все так прекрасно! Но вы знаете, у Петра были духовные глаза открыты. Этот человек не просто выполнил функцию служителя, или а функцию сторожа. Этот человек был на духовной страже. Слава Иисусу Христу, друзья! Будь на духовной страже своего дома, своего особистого життя. На духовной страже. Ты можешь трешечки бачить дальше, чем видят твои физические очи. Ты можешь чути дальше, чем чуют твои физические очи. Почему? Потому что тут І Бог відкрив духовний світ, саме Ісусу Христу, духовний світ. Так, після того всього, що я зараз скажу, що буде, після того всього, що я зараз прийму, які будуть наслідки, після того всього, що я зроблю, що буде від цього всього. Ми перестали інколи пильнувати, друзі. Ми перестаємо пильнувати в останні часи. І ви знаєте, на превеликий жаль це проглядається. Я не дозначаю в своєї житті, я не знаю, як ви. але сьогодні Господь нас призиває світі Своєго Слова сторож, скільки ночі. Друг, глянь сьогодні на своє життя, як на життя сторожа Божого, якому доручена дуже велика справа. Це стояти на башні і дивитися, що відбувається. Слава Ісусу! Христу, друзья. И меня радует тот момент, когда Петр, друзья, находясь на страже, не дал этим речам проникнуть в церковь, а предотвратил катастрофу, которая продвигалась семимильными шагами. И знаете через кого? Не через неверующих, а через верующих. Через верующих людей. Тоже верующие вы. Но настолько перестали бодрствовать, что на определенном этапе, каже Петр, зачем вы допустили сатане вложить эту мысль? Иногда, когда мы перестаем стоять на страже, друзья, стихи думов приходят, и мы становимся проводниками этих думов. Проводниками к великому сожалению, друзья. Але я благодарю Бога за сторожа Божьего. Имя которого было Петр. Петр стоял на страже. Слава Иисусу Христу. К нему можно было обратиться и сказать, да. Петр, сколько ночи, он дал бы читку и ясную вид, Слава Иисусу Христу. Друг, может быть, уже много что вошло в твою жизнь. І ти даже не бодрствуєш і не пильнуєш в промові твоєї, в словах твоїх, як я задній говорю, слухай, ти вже іноді матюкаєшся, навіть цього не замічаєш. Просто матюки стали більш цивілізовані у тебе. І ти кажу, навіть цього не замічаєш. Ти почав обманювати, і ти навіть не чувствуєш цього всього, що ти вже почав обманювати совість, я не говори. Твої вчинки, ти вже почав все мірити, лукавити, хитрити. Ти не чувствуєш цього, ти перестав це замічать. Иногда, друзья, наши обсуждения перерастают в осуждение. И мы перестаем это замечать. Я был в момент, когда поймал себя и обнаружил, глаза открылись. Я прихожу к одному служителю, и мы там всегда любили говорить о проблемах. О проблемах в церкви, о проблемах в жизни людей. И мы так поговорим. И после этих проблем, о которых мы поговорим, я выхожу, и я чувствую пустой. Пустой, нет радости. Таке, знаєте, опустошення приходить. Я так думаю, Господи, ну так не должно довети. Я приходжу к служителю другу моєму, я кажу, знаєш, брат Коля, я з усією повагою до вас. Коли ми будемо говорити про ці болезненні питання, давай будемо ще на колінах пред Богом їх нести. Знаєте, я благодарю Господа. Він послухався, ми погодилися. І після цих наших розмов, які були не в критичній формі, но здраві, ми стояли на колінах і завжди несли ці питання до Бога. Ви знаєте, Бог почав відповідати. Слава Ісусу, друзі! Иногда, друзья, мы не замечаем этих вещей. Почему? Потому что не стоим на строже. Строже особистого духовного життя. Полны, друзья, наш язык может говорить все, что попади. Когда наши думки могут нами управлять, друзья. Нами управлять. Я иногда замечаю, друзья, как однажды Бог обратился к одному служителю моих друзей. И Бог говорит, народ даже перестал сопротивляться думкам. Пришла плоская думка, взяла в оборот и людину тягает везде чтобы люди жила по плоти, дома по плоти, везде по плоти. Думка взяла вверх, друзья. Но вы не должны плотить, плоти, чтобы жить по плоти. Слава Иисусу Христу, друзья. Ты сегодня призван к вечной жизни. Слава Иисусу Христу. А на тупи треба вернуться на сторожу. Я еще один момент приведу, или два, и мы будем молиться. помните момент, когда я вчера с братьями делился, Тришечки, когда написано, пришел Павел, Павел пришел братьям своим. И такая картина. Каждый бачу, я Варнава и кто еще, друзья? Петр, который тоже вчера был на строже. Вчера еще был в Апостолах на строже. А сегодня каждый увлечен был лицемерием. Он и Варнава. И я так посмотрел на эту картину и думаю, представьте себе, если бы вот все, что там происходило, так и осталось. Что бы произошло с народом Божиим, друзья? Была бы печальная картина. Но я благодарю Бога за апостола Павла. Который на тот момент был на строже духовной. Слава Иисусу Христу. И не побоялся прийти и сказать, братья, вы поступаете мне не по моему пониманию. Не так как мне кажется. Он говорит, вы поступаете не по-евангельски. Потому что Евангелие, оно было известно и Петру, и Павлу, и Варнаве, друзья. Вот вопрос в чем заключается сегодня. Когда мы говорим стоять на строже, это поступать по-евангельски. Слава Иисусу Христу, друзья поступать по-евангельски. Я говорю себе, я говорю вам, поступать по-евангельски. Посмотри на твою жизнь, друг, брат, сестра. Насколько мы сегодня с вами поступаем по-евангельски. В домах наших, в отношениях наших. И один такой выпадок, друзья, вы его можете помнить. Когда написано, пришли одни люди и принесли Израилю черствый хлеб. Помните такие выпадок в Ветхом Завете? Черствый хлеб. Они пришли под предлогом тому, что вот им нужна помощь. Але вони принесли хлеб, но черствый. И что сделал Израиль? Кто помнит? Взял этот хлеб. И скажите мне, чем это легло на плечи всего Израиля? Чем это легло? Как это сказалось? Друзья, мы иногда перестаем бодрство. И я на завершение, чтобы нам помолиться, Широ Бога, скажу одну фразу. На стражу мою стал я. Чтобы услышать, что Бог говорит во мне, слава Иисусу Христу, друг, тебя нужно слышать, как Бог смотрит на эту ситуацию через тебя, слава Иисусу. Не ты как смотришь, не как тебе нравится, не как ты хочешь, а как Бог смотрит через тебя, В свете Слова, слава Иисусу Христу, как Бог смотрит сегодня. А для того, чтобы услышать, как Бог смотрит на то, как ты одеваешься, как Бог смотрит, как ты ходишь, как Бог смотрит, куда ты ходишь, как Бог смотрит, что ты дивишься, как ты покупаешь, где ты обманываешь, где ты лицемер, Тебе нужно вновь встать да, и на стражу. Слава Иисусу Христу! И меня радует этот человек. Я заканчивал, и Дух Святой приводит мне на память. Я, по-моему, рассказывал, и эта история меня задела. Что значит стоять на страже? говорит один брат, служитель, 20 лет назад, может уже больше, когда, каже, в Америку привозили машины для растаможки. Был такой эпизод, когда, каже, можно было растаможить машину и, каже, не заплатить, потому что был какой-то термин часу в том штате. И, каже, если машина заезжала в течение 90 дней, то можно, даже было ее взять и не заплатить Пену там, я не знаю, как называется, вон, на пошвину, да, или какой-то там э, определенный, да, взнос. И вот каждый верующий, который занимался этими машинами, это всем нам, я не говорю про того служителя, а про того брата, это всем нам. И говорит, вот стою, говорит, он занимается, доверил ему это дело, и машина заехала на 91-й день. А в документах требует указать, когда его она заехала. 90 или 91? Так, если напишу 90, не проплачу, не заплачу ту пошлину и получу машину. А, она, а по факту она заехала на 91 день. И вот так стою, как служитель и думаю, что делать, как написать. А тот говорит, брат, говорит, а что ты так забавился? Так сложно? Напиши 90. И говорит, я так подумал. Ну, говорит, Господи, слава тебе, что мир не без добрых людей. Сам я не осквернился. А брат вместо меня расписался, там, друг или брат, он расписался, там, ну, думаю, как-то, наверное, Бог ведет. И, говорит, так произошло, когда я уже должен был заносить эти документы. И когда, говорит, я предстал пред фактом, и у меня берут документы, та женька взяла эти документы, как называется, МРЭО, да, там, я не знаю, как называется у нас МРЭО, взяла документы, проглядывая, и задает мне прямо вопрос, когда заехала машина. А я, говорю, там написано. Она кажет, я знаю, что тут написано. Але, каже, я задаю тобі питание. За он там думал, что он у... как-то обкрутится, выйдет из этой ситуации. Но Бог наблюдали за стражем своим. Слава Иисусу Христу, как сторож его поступит. Прочие не знаю, но как сторож его поступит, которого поставил на башне. Все могут по-другому поступать, но как сторож его поступит. И говорит, я стою, и я чувствую, что уже не люди на меня говорить, а Бог. И на третий раз она мне говорит, сколько времени, как заехала машина. И так, и, знаете, страх пришел. Тремтиня, я сказал, 91 день. И она говорит, хорошо, с вас 400 долларов, говорит, принесите. Он говорит, я денег с собой не брал. Я подожду. Говорит, я первый раз, я, говорит, первый раз ощутил радость от того, что я сказал правду, такая, какая она есть во время ситуации, которая возникла по отношению к моей жизни. И я сказал правду. Я, говорит, я шел такой радостный, такое чувство меня наполняло. И я так радовался, пришел, отдал эти деньги, 400 долларов. И через некоторое время я должен попасть в одно собрание и попадаю туда. И когда я, говорит, попал в это собрание, через 3 или 4 месяца, я не знаю точно, чтобы не вдаваться в детали, я заканчиваю. Я, говорит, попал в собрание и говорит, смотрю, говорит, женщина как-то в собрании так, ну, как-то физически начала громко выражаться. Это он, это он, это он. И так как-то все смутились и думают, кто же это? Что происходит? Что сестра так кричит? И говорит, после собрания я подхожу к ней. И она говорит мне, и мы так начали говорить с ней, говорит, а что вы кричали? И она говорит, слушайте, вчера ко мне приходил Бог и сказал, что в это собрание приедет человек. И говорит, этому человеку отложи 400 долларов, передай ему и скажи, что это от меня. Друзья, говорит, я когда брал эти 400 долларов, говорит, в одно мгновение меня наполняло два чувства. Первое, это, говорит, та ответственность, которая лежала на мне, говорит, я, говорит, чуть не провалился сквозь землю. Я как смотрел на эти 400 долларов и думал, в тот момент, оказывается, не люди наблюдали за мной, а наблюдал за моими устами, Господь. Слава Иисусу Христу. Аллилуйя, Аминь. Або вот Бог наблюдает за твоими устами дома, на работе, в отношениях. Он наблюдает за твоими устами. Друг, Он наблюдает. Стань на стразу, потому что не бачит все, друзья. И говорит, и второе чувство, которое меня наполняло, это, говорит, чувство радости, что я сдал экзамен, и в моих отношениях с Господом произошел прорыв. И тогда мы ждем прорыва в наших домах, в каких-то церквах, в нашей церкви. А иногда прорыв начинается с малого. Начни говорить правду. Начни говорить ее. Перестань лицемерить. Перестань лукавить. И вещи, которые называются грехом, начни их называть по имени пред Богом, пред да Господь. Эти вещи меня влекут. Я знаю, что я огорчаю тебя. Я знаю, что я сухого тебя. Но я признаю, помоги мне в этом. Слава Иисусу Христу. И когда мы будем на страже, мы назовем вещи своими именами. Бог услышал это, друзья, придет нам на помощь. Друзья, пусть эта история и это слово останется нам на память, чтобы где бы мы ни находились, мы бодрствовали, как стражи Божьи будем молиться. Аминь. Аллилуйя.